Друзья, всем привет! Думаю, многие автовладельцы сталкивались с такой проблемой, как в морозы скрип между лобовым стеклом и торпедой. То есть, например, у меня на Kia Rio, когда на улице морозит, утром выходишь, машина еще не прогрета, вот из этого места идет очень сильный скрип. Вот именно вот от этого стыка. Долго не мог решить эту проблему, но вот на Алиэкспрессе наткнулся вот на такой уплотнитель. Почитал отзывы, все пишут, что вроде как скрип этот устраняется. И плюс, если у вас здесь еще щель, то туда перестает что-то проваливаться. То есть, если вы что-то положите, у вас туда может щель провалиться, а вот именно этот уплотнитель щель закрывает. Длина его 1,60 м. Пришел он вот в таком пакетике, ну, понятно, там еще почтовый пакет был. В комплекте вот такая лопатка монтажная идет, но я думаю, она нам даже не потребуется. Кстати, у продавца есть различные цвета, по-моему, там белый, синий, красный. В общем, ссылочку в описании под видео оставлю. Если интересно, посмотрите. И если у вас есть такая же проблема, как у меня, то, возможно, вот эта вещь поможет. Сейчас давайте мы ее установим. И я недели 2-3 прям с ней покатаюсь. Ну, 2 недели, пока морозы не начнутся. Сейчас у нас вот 0 градусов. И в конце видео, то есть вы увидите уже отзыв через 2 недели. Помог этот уплотнитель или нет. Длины, я думаю, его хватит. Даже обрезать придется. Давайте попробуем его установить. Вот так он прикладывается. И просто пальцем вдавливаем. Смотрите, как легко вставляется. Можно поглубже. Да, лопатка здесь, в принципе, и не нужна. Ну вот, смотрите, вот такой кусочек у меня еще остался. Сейчас я там все это отрежу, поправлю. И вот так все это выглядит. Ну-ка, сяду на место. Ну, в принципе, ее даже незаметно. Как будто бы она там и была. Надеюсь, она поможет. Потому что этот скрип меня реально прям раздражает. Вот этот скрип, шум. В общем, давайте 2 недели я катаюсь и продолжаю съемочку. Оставлю уже отзыв. Ну что, друзья, катаюсь я с этой уплотнительной лентой уже 12 дней. Сегодня у нас 14 число, а оставил я ее 2 числа. Очень вовремя я решил сделать тест этой уплотнительной резинки, потому как у нас несколько дней были морозы, то есть ударил мороз, минус 28, по-моему, аж было. И скажу я вам, что лента отлично справляется со своей задачей. Кстати, оказывается, не только у меня такая проблема. Когда в Инстаграме сторис я опубликовал о том, что испытываю сейчас вот эту резинку, мне многие начали писать, что у них тоже есть такие скрипы. Притом не только на Kia Rio, но и на Kia Cerato, и на других автомобилях. В общем, многие мне писали, что у них такая же проблема. Смотрите, когда ударил первый день мороз, то вот в этом месте у меня резинка прям аж вылезла. То есть я со двора выезжал, по кочке проехал, у меня резинка отсюда вылезла, я ее сразу выдернул всю, и у меня тут же все здесь заскрипело. Я прям вообще удивлен был, заскрипело. Я резинку взял, опять поставил и ее поглубже утопил. Вот сейчас она у меня поглубже утоплена. В общем, поглубже утопил, она больше с тех пор у меня не выскакивала, то есть вот стоит она идеальненько. И тут же скрип опять пропал. Я реально прям удивлен был. Ну, не ожидал, что такой эффект будет. В общем, ни одного скрипа за морозы у меня не было. То есть резиночка эта, я очень доволен, поэтому вам ее однозначно рекомендую. Да даже если у вас скрипов нет, хотя бы щель закройте, чтобы у вас туда ничего не проваливалось. Подойдет она, в принципе, я думаю, практически на любой автомобиль. Ссылочку на нее в описании под видео я оставлю. Кстати, друзья, подписывайтесь обязательно на мою группу ВКонтакте, потому что там я периодически публикую промокоды для классных скидок на Алиэкспресс. Поэтому подписывайтесь обязательно на мою группу ВКонтакте. Ссылочку я на нее также в описании под видео оставлю. Вас попрошу в комментариях написать, есть у вас скрипы такие или нету. Как вы с ними боролись, если они у вас есть. Ну и вообще оставляйте свои комментарии. Люблю с вами пообщаться. Подписывайтесь на канал. Впереди вас ждет много интересных и полезных видео. Ну а если этот ролик был вам полезен, палец вверх. На этом у меня все. Всем удачи. Пока-пока.